я Балавая, и сегодня я вам расскажу об интересном гаджете для беременных девушек. Называется он Доплер. Что же такое Доплер? Это монитор сердечного ритма эмбриона беременной женщины. Он идет почему-то вот такого, знаете, розоватого цвета. Вообще, я заметила, что многие гаджеты для беременных или для маленьких детей идут розового цвета. На самом деле не стоит этого бояться. Скорее всего, китайцы рассуждают так, что ты же девочка, ну то есть мама, и тебе нужны какие-нибудь такие вот веселые розовые вещи. Большое спасибо Инессе, которая помогла и протестировала этот Доплер. Что же это такое? Давайте откроем и посмотрим. Это вот такой вот небольшой аппарат. Сейчас мы его достанем. Вот такой вот небольшой аппарат. Очень красивый, маленький. Ну, такой, знаете, не очень легкий, ну и не сильно тяжелый. Работает от 4 мизинчиковых батареек. Включается вот так вот. Сейчас мы его включим. Вот появляется монитор. Тут написано пока 0, поэтому надо подключить. Подключаем вот сюда вот внизу вот такую вот трубку. И начинаем измерение. На самом деле еще можно вот сюда вот подключить наушники. То есть вы можете одеть наушники и в наушниках слушать сердцебиение вашего ребенка. Также зарядить прибор можно через вот это вот разъем. В комплекте идет шнур. И также вот это вот отверстие служит для измерения температуры. На самом деле не знаю, чем измерять и что, для чего, какой должен сюда прибор быть включен. Ничего больше в комплекте не было, но, как написано, вот это вот отверстие служит для измерения ушной температуры. Сейчас вот с этой стороны вы увидите видео, как Инесса со своими прекрасными детками помогала мне тестировать это средство. Давайте же посмотрим на это милое видео. И посмотрим. На самом деле у Инессы 26 недель, еще ее лялька очень маленькая, и поймать ее в животике было очень тяжело. То есть сердцебиение прослушивалось, но не всегда оно было вот точно. Мне кажется, это все-таки более точное измерение будет на более поздних сроках, может быть, через месяцок. Не знаю, как оно должно измеряться, но нам было очень тяжело найти ее доченьку. Мы пытались найти ее везде, но она куда-то вот постоянно от нас убегала. Поэтому измерения у нас получились вот такими, какими получились. Но я думаю, будет интересно посмотреть это видео. Ну, давайте посмотрим.